Какая-то баба пришла, что-то высыпала, и это их очень заинтересовало. Слышишь, не жри здесь ничего. О, видишь, чихать начали. Что это за фигня? Слышите, кошаки, давайте-ка отсюда. Какое-то говно высыпали вам, вы едите. Давайте, давайте. Неизвестно, что это. Вы чё? Уже Нео чихает. Не жрите здесь ничего. Говно какое-то. Ты не за мной ли охотишься?